вина не будет, огнетушитель не сильный. Все. Я тоже хочу такое видео. Открывать нельзя. Нельзя. Я могу поссать. Мне мало искры нашей было. Поссы еще, блядь. Прощай, Эндевор. Ты сослужил нам стоянку, сука, аренду, блядь, и прочую хуйню. Это были хорошие годы. А давай его подожгем. Слышь, как масло кипит.